И всем при этом мы с вами будем опять играть в игру Clash of Clans. И у меня что изменилось? Это пушки пятого у меня уровня. Две э, лучницы, две четвертого. Я изменил себе базу. А потом мартира у меня какого-то второго. И Радуша все еще четвертого. Давайте посмотрим, что у меня после новой... Ну, новой базы как на меня нападали вот на меня нападали 25 варварами второго уровня 5 великанами второго уровня и 3 -ма шарами и я в итоге победил сейчас мы это посмотрим где-то на 3 включу так я приостановил чтобы посмотреть великанов он впустил а они уже доламывают лучницы э, варвары ломают э, как их зелья вещи зелья еще один великан ломает забор и варвары ломают э, ну там где войны сохраняются или как вот так будем смотреть да. два. Так, мы видим, что наша мартира всех убивает. Мы выиграем. Да, и мы выиграли в 2... Меня побили в 22%. И мы выиграли 19 кубков. Что там пишут? Я хотел еще сказать, что мой клан... Ну, я от него ушел. Потому что там уже стало тяжело на нем. И пошел другой, мне сразу дали с руководителя, вот вы с руководитель. Давайте посмотрим еще один, как на меня нападали. Семя э, шарами, семнадцать луками и восемнадцать э, варварами. Варвары второго и луки второго. Давайте посмотрим. У него уже оставалось мало времени, он думал, нападатель на меня. Давайте-ка посмотрим. Давайте еще раз посмотрим, а то я как-то смыслом не понял, не буду я ускорять. Ну, он напал сначала зря, тут же это меня, что убивает шары. А, еще сегодня 8 марта, девочки, поздравляю, если Или у меня есть еще на канале девочки. Ну и тут сразу мартира. Сейчас всех убьет. А если не мартира, тогда вот лучницы поубивают. Но это неправильно, он напал. И давайте посмотрим. И все самые интересные эти три раза я смотрел прямой эфир. Да, я смотрел прямой эфир, и сейчас третий, вот этот третий был вроде не так уж и давно но вроде недавно, часа два-три назад, он шел как бы очень долго. Я всегда, когда вижу, что на вашу напали, я сразу хочу посмотреть, посмотреть хочу, надо, надо, надо. Конечно, меня тут выиграли, соперник очень сильный, он уже тут очень, очень сильный. Сегодня мы еще кому-то отомстим. Тем, кто и проиграл. Все равно отомстим. Этот бой был довольно долгий. Он был у меня как бы неинтересный, скучный. Но мне было интересно, как будет держаться моя база. Меня могло спасти только время. Но там времени оставалось где-то 30-40 секунд. Так что у меня уже мало шансов было. Так, сейчас пособираем. Итак, вы видите, что у меня 134 изумруда, я их начал копить, чтобы купить хищно-строителя, потому что бывает не хватает двоих, надо и третью, а так я еще их тратил на, на ускорение шахт. Давайте я проверю, если видео идет, тогда мы сейчас нападем, отомстим а по полной программе. Не знаю. Сильный он, не сильный. А, блин, не туда нажал. Я думаю, что мне уже три секунды дают, и я сразу нападаю. Думаю, что за фигня? Вот нам Сейчас посмотрим. Кончится сражение, нажимаем и посмотрим другого чувачка вот этого китаёза или хозяин деревни ну давайте Отомстим а там с ним этому все сразу я нападаю но у меня неподходящие войска для такой помсты для сегодня э -э так Неподходящие у меня они вообще так что сейчас будет, если проигрыш, тогда Ставьте все равно лайки, а не дизлайки, пожалуйста. Потому что лайки, ну как бы они и настроение мне повышают. бы прикольно. Давайте. Тут просто хорошо, что есть железный забор, это его очень спасает. Немногих не убили, пока они вот этот заборчик ломали. Конечно, у меня уже шансов 0% где-то. Не, где-то было 100% И 100% тысячная я проиграл. Давайте. Ну и ладно, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите комментарии. И, кстати, напишите, хотите ли вы, чтобы я снимал вот сейчас станет нормальным экран, потому что я уже выключу. Э, сейчас делаю нормально. Такая программа есть крутая. Оп, и вы видите нормально. Че хотите вы, чтобы я снимал вот эту игру, сам, сам Surf, пишите в комментариях. Ну и ладно, всем пока.